Давайте. Никита, будешь что-то пить? Сейчас возьмем попкорн, чтобы весело сиделось, попить. Так вот, купили Никитке попкорн. Сейчас заходим. Так, все, оплата по телефону происходит. Все, идем. Так, заходим. Все, контроль прошли, заходим в цирк. Сегодняшнюю программу. Девочки, маэстро, пожалуйста, музыку. Добрый вечер, добрый день. Кончаренко! Воздушная гимнастика. Дарья Гончаренко.
интересно. Мне очень интересно. на лице. Дарья и Сергей, вы скрипец! Забавно, уважаемые зрители. А сейчас шутки в сторону для вашей безопасности. Во время исполнения следующего номера фото вспышки не пользуется. С места не вставать, по залу не ходите. Детей от себя ни в коем случае не опускайте. На манеже работа хищных очень опасна. Будьте осторожны. Встречайте! Мишки! Малышки!
Я так мечтал тебя увидеть. И, наконец, моя мечта сбылась. Девушка волос! И я тоже очень рад присутствовать на вашем празднике. Но прежде чем приехать к вам, мне пришлось объехать весь мир. И вот я здесь, в нашем добром цирке «Вива». А теперь я приглашаю в манеж всех своих друзей. Кружат снежинки за окном, дом полон счастьем и весельем. Услышим мы курантов бой, обнимем друга на мгновение. И встретив близких верный взгляд, произнесем «Вива! Вива! Вива! С Новым годом, друзья!» Ну что, друзья, вам понравились наши представления? Хотите еще? Приходите завтра. Дорогие друзья, мы благодарим вас за теплый, радушный прием. Мира и счастья вам! Так, все, представление закончилось. Сейчас будем забирать фотографию. Вот, Таня забирает фотографию. Все. Вот для рамки как раз фото получилось у нас с обезьянкой. Обезьяна самая красивая здесь. Так, сейчас еще игрушку поменяем, а то она с одной стороны не светится, да?